Однажды кошка и мышка увидели красивую полянку. Мышка пришла туда первая. Пи-пи-пи, какая красивая полянка! Но вдруг она увидела кошку и сразу убежала. Это же мой злейший враг. Что же мне делать? И мышка убежала. Только бы успеть! Только бы успеть! И потом мышка подумала, что кошки там нету, а кошка там была. Она просто была за деревьями. Мышка ее не увидела. И пошла обратно на полянку. Но когда она туда пришла, там была кошка, и она уже не успела убежать. Кошка говорит: «Мышка, не бойся меня, давай дружить». «Ну, кошка, я тебя боюсь! Не бойся меня!» Потом случилось солнечное затмение. Мышка испугалась и говорит кошке: «Кошка, это что такое?» Кошка говорит: «Это солнечное затмение». И потом солнце обратно вышло, и они построили хороший домик, в котором жили. И кошка подарила мышке большой сыр, и они стали вместе жить в этом домике. Конец. Лучший друг. Вместе мы играем. Вместе мы играем день и ночь.